поступь легкая моя, чистой совести примета, поступь легкая моя, песня звонкая моя. Бог одну меня поставил посреди большого света. Ты не женщина, а птица, посему летай и пой, посему летай и пой. Диплом третьей степени победителя открытого конкурса чтецов стихотворных произведений поэтов Серебряного века, посвященного Марине Ивановне Цветаевой, вручается Полине Николаевне Мальцевой. Ну и конверт с небольшой денежной премией. Полина Николаевна. Ну и продолжайте традицию. Марина Цветаева, Стенька Разин. Ветры спать ушли золотой зарей, ночь подходит каменную горой, и с твоею княжною из жарких стран отдыхает бешеный атаман. Молодые плечи в охапку сгреб, да заслушался, запрокинув лоб, как гремит над жарким его шатром соловьиный гром. А над Волгой ночь, а над Волгой сон, расстелили ковры узорные, и возлег на них атаман с княжной, персиянкую, брови черные. И не видно звезд, и не слышно волн, только весла да темь кромешная. И вносит в ночь атамана в чел, персиянскую, душу грешную. И услышала ночь такую речь: «Аль, не хочешь, что ли, потеснее лечь? Ты меж наших баб, что жемчужинка, аль уж страшен так, я твой вечный раб, персияночка, полоняночка она». Брови нахмурила, брови длинные, а она очи потупила персиянские, и из уст ее только вздох один: «Жаль». А над Волгой заря румяная, а над Волгой рай, и грохочет ватага пьяная: «Атаман, вставай!» Належался с бусурманскую собакою. Вишь, а глаза-то у красавицы наплаканы, а она что смерть, рот закушен в кровь, так и ходит атаманова крутая бровь. Не поладила ты с нашою постелью, так поладь, собака, с нашою купелью. В небе-то ясно, темно на дне, красный один башмачок на корме. И стоит Степан, ровно грозный дуб. Побелел Степан аж до самых губ. Закачался, зашатался, ох, томно. Поддержите, нехристи, в очах темно. Вот и вся тебе, персияночка, полоняночка. И снится Разину сон, словно плачется болотные цапли. И снится Разину звон, ровно капельки, серебряные капли. И снится Разину дно, цветами, что плат ковровый. И снится лицо одно, забытое, чернобровое, сидит ровно Божья мать, да жемчуг на нитку ниже. И хочет он ей сказать, да только губами движет. Сдавило дыхание, аж стеклянный в груди осколок. И ходит, как сонный страж, стеклянный меж ними полог. Рулевой зарею правил вниз по Волге реке. Ты зачем меня оставил об одном башмачке? Кто красавицу захочет в башмачке одном? Я приду к тебе, дружочек, за другим башмачком. И звенят, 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 звенят запястья. Затонула ты, Степанова, счастье. Спасибо. Мне очень приятно, как представителю сильной половины человечества, что в число победителей конкурса чтецов затесался, и, я думаю, по праву, представитель нашего мужского сообщества. Дипломом лауреата второй степени и денежной премией награждается Ануфриев Родион Викторович. Я приглашаю его
Сергей Есенин. Черный человек. Друг мой. Друг мой. Я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым безлюдным полем, только к рощу сентябрь осыпает мозги алкоголь. Голова моя машет ушами, как крыльями птица. Ей на шее ноги маячить больше не вмочь. Черный человек, черный, черный, черный человек на кровать ко мне садится. Черный человек спать не дает мне всю ночь. Черный человек водит пальцем по мерзкой книге и гнусавит надо мной, как над усопшим монах. Читает мне жизнь какого-то прохвоста из-за булдыги. Нагоняет эту душу тоску и страх. Слушай, слушай, бормочет он мне. В книге много прекраснейших мыслей и планов. Этот человек проживал в стране самых отвратительных громил и шарлатан. В декабре в той стране снег до дьяволочи. И метели заводят веселые прялки. Был человек тот авантюрист, но самой высокой и лучшей марки. Был он изящен, к тому же поэт, хоть с небольшой, но ухватистой силою. И какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милою. Счастье, говорил он, есть ловкость ума и рук. Все неловкие души за несчастных всегда известны. Это ничего, что много мук приносят изломанные лживые жесты. В грозы, в буре, в житейскую стынь при тяжелых утратах. И когда тебе грустно казаться улыбчивым и простым, самое высшее в мире искусство. Черный человек, ты не смеешь этого. Ты ведь не на службе живешь, водолазовой. Что мне до жизни скандального поэта? Пожалуйста, другим читай и рассказывай. Черный человек глядит на меня в упор, и глаза покрываются голубой блевотой, словно хочет сказать мне, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то. Друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только к рощу сентябрь осыпает мозги алкоголь. Ночь морозная, тих покой перекрестка. И один у окошка, ни гостя, ни друга не жду. Вся равнина покрыта сыпучей и мягкой звездкой. Деревья, как всадники, съехались в нашем саду. Где-то плачет ночная зловещая птица. Деревянные всадники сеют копытливый стук. Вот опять этот черный на кресло мое садится, приподняв свой цилиндр и откинув небрежно сюртук. Слушай, слушай, хрипит он, смотря мне в лицо. Сам все ближе и ближе клонится. Я ни разу не видел, чтоб кто-нибудь из подлецов так ненужно и глупо страдал бессонницей. Положим, ошибся, ведь нынче луна. Что же нужно еще напоенному дремой мирику? Может, с толстыми ляжками тайно придет она, и ты будешь читать свою дохлую, томную лирику.
Люблю я поэтов. Забавный народ. В них всегда нахожу я историю сердца знакомую. Как прыщавый курсистки длинноволосый урод говорит о мирах, половой истекая истомою. Не знаю, не помню. В одном селе, может, в Калуге, а может, в Рязани, жил мальчик в простой крестьянской семье, желтоволосый, с голубыми глазами. И вот стал он взрослым, к тому же поэт, хоть небольшой, но ухватистой силою, и какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своею милою. Ну и завершая церемонию награждения, я хочу озвучить обладателя первого места на конкурсе чтецов. Это Мадина Камиловна Салимова. Арсений Тарковский и Марина Цветаева. Стол накрыт на 6, розы да хрусталь, а среди гостей моих горе да печаль. И со мной мой отец, и со мною брат. Час проходит, наконец у дверей стучат. Как 12 лет назад холодна рука, и немодные шумят синие шелка, и вино поет из тьмы, и звенит стекло. Как тебя любили мы, сколько лет прошло. Улыбнется мне отец, брат нальет вина, даст мне руку без колец, скажет мне она. Каблучки мои в пыли, выцвела коса, и звучат из-под земли наши голоса. Все повторяю первый стих, и все переправляю слово. Я стол накрыл на 6. Ты одного забыл, 7-го. Не весело вам 6. На лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7-го позабыть, 7-ю? Не весело твоим гостям. Бездействует графин хрустальный. Печально им, печален сам непознанная всех печалей. Не весело и не светло. Ах, не едите и не пьете. Как мог ты позабыть число? Как мог ты ошибиться в счете? Как мог, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты сам, женой, отец и мать? Есть 7, раз я на свете. Ты стол накрыл на 6, но 6 мир не вымер, чем пугалом среди живых. Быть призраком хочу, своими. Робкая, как вор, о, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь незваная 7. Раз, опрокинула стакан, и все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран со скатерти на половице. И гроба нет, разлуки нет, стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед. Я жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни сын, ни брат, ни муж, ни друг. И все же укоряю. Ты, стол накрывший, на 6 душ, меня не посадишь с края. Вчера еще глаза глядел, а нынче
все косится в сторону. Вчера еще до птиц сидел, все жаворонки, нынче вороны. Я глупая, а ты умен, живой, а я остолбенелая. О, вопль женщин всех времен! Мой милый, что тебе я сделала? И слезы ей вода и кровь, вода в крови, в слезах умылась. Не мать, а мачеха любовь. Не ждите ни суда, ни милости. Увозят милых кораблей, уводит их дорога белая, и стон стоит вдоль всей земли. Мой милый, что тебе я сделала? Вчера еще в ногах лежал, равнял с китайскую державою. Раз обе рученьки разжал, жизнь выпала копейкой ржавую. Где-то убийцы на суду, стою не милая, не смелая. Я и в аду тебе скажу, мой милый, что тебе я сделала? Спрошу я стул, спрошу кровать. За что терплю и бедствую? Отцеловал, колесовать, другую целовать ответствует. Жить приучил в самом огне, сам бросил в степь заледенелую. Вот что ты, милый, сделал мне, мой милый, что тебе я сделала? Все ведаю, не прикословь, но зрячая уж не любовница, где отступается любовь, там подступает смерть, садовница. Само, что дерево трясти, срок яблока спадает спелое. За все меня прости, мой милый, что тебе я сделала? Спасибо большое. Итак, поступило предложение, потому что здесь холодно на самом деле, да? У меня даже вот бумага и то уже промокла. Вот, поэтому давайте мы перенесем наш костер ненадолго в библиотеку Серебряного века. Картины Аси. Эта выставка открылась в дни цветаевских чтений. Но дело в том, что я вам должна сообщить, что у Марины Цветаевой тоже были рисунки. Вы, наверное, удивитесь, и вы знаете, некоторые цветоведы даже сомневаются вообще, возможно ли такое. А дело все вот в чем. Вот весь материал, о котором я сейчас вот рассказываю, это мне прислал как раз Юрий Зыслин из Вашингтона. Это как раз вот, я буду сюда иногда заглядывать, потому что здесь все должно быть очень точно, потому что связано с публикациями именно этого музея. Итак, в доме Марины Цветаевой рисовали все. А и как они могли не рисовать, если матушка Мария Александровна даже ходила на специальные уроки рисования. Рисовал Иван Владимирович и очень хорошо разбирался в искусстве, поскольку, как вы сами знаете, он создавал в Москве музей, простите за голос, изящных искусств имени императора Александра III. В семье рисовали все. И Валерия, и Андрей, и Муся, и Ася. Это было, конечно, в детстве, потому что родители не только сами рисовали, они еще и учили рисовать своих детей. Не только музыки, не только писать стихи, но и рисовать. И вы знаете, Андрей стал известным искусствоведом.
Анастасия рисовала всю жизнь, а у Марины не было ни одного рисунка. Ну, если только не считать документального, где Марина так играючи пишет записку, где муж — это лев, а кот — это Мурзил, ее сын. Рядом. Все вбирает. Закат, фонари, голоса. И под чинным пристальным взглядом, иногда опуская глаза. Только нам огоньками сверкая, только он, вечерний московский апрель. Взрослым улицы, нам же Тверская. Полувзрослых сердец колыбель. Колыбель золотого расцвета. Удивление миру, что утром дано. Вот оно с бриллиантами тета, вот с огнями другое окно. Все поймем мы умом или верой, всю подзвездную даль и небесную ширь. Возвышаясь над площадью серой, розовеет страстной монастырь. Мы идем, ни на миг не смолкая, все родные черты, все родные славы. О, апрель незабвенный, Тверская, колыбель нашей юности. Ты. Мы быстры и наготове, мы остры. В каждом жесте, в каждом взгляде, в каждом слове две сестры. Своенравна наша ласка и тонка, не старого Дамаска два клинка. Прочь гумно и бремя хлеба и валы, мы натянутые в небо две стрелы. Мы одни на рынке мира, без греха. Мы из Вильяма Шекспира два стиха. Мы весенняя одежда тополей, мы последняя надежда королей. Мы на дне старинной чаши, посмотри, там твоя заря и наши две зари. Дорогая Елабуга, здравствуй! Всем, кто придет ко дню 12-го Цветаевского костра, желаю от имени участников нашего 15-го Шварцвальде душевного тепла и добра, радости от торжества культурных ценностей. И желаю, чтобы этих благ становилось все больше и больше. Ваша Лиля Фогельзанг, участница Цветаевских чтений в Елабуге, инициатор проведения Цветаевских костров в Европе. Hinwegschwimmen wird unter mir und Ihnen. Mich freut, dass ich weiterhin interessiert und lustig bleibe, ohne die Dame zu nehmen und nicht erröte in schlechterstica Gier, dass unsere Erden sich zu streifen schienen. Marine Цветаевой Ася. Der Auszug von dem Gedicht für Ася. Wir sind schneller von der frischen Sorten im geschäften Hirn. In jeder Geste, jedem Blick und Worte ein schweisterliches Zweigestirn. Launenhand sie unsere Zärtlichkeiten, fein von allen Dingen. Wir sind aus Damaskus, alten Zeiten, zwei gezogene Klingen. Weg mit Scheunen und Getreidelasten, lasst die Ochsen heulen. Wir sind zwei, die in den Himmel rasten. Wir sind zwei schnelle Pfeile. Auf dem Markt der Welt, wir sind alleine sündenfrei. Wir aus dem William Shakespeares Welt. Die рeinsten. Вельце 2. Яростный режиссер, да, он услышал эту песню и говорит о Цветаевой и больше всего, наверное, как о женщине. Хотя она любила слово поэт, а не поэтесса. Вот, а по большому счету это была и поэтическая женская судьба, и вообще женская. Хотя и в поэзии, и вообще в натуре Цветаевой много мужского, скажем так, много мужского, вот, но все же это женщина. Наверное, лучше ее о женщине, как она сказала в Арсаманде, не сказал никто. Это моя песня 95-го года, еще задолго до того, как начала петь в рецитале. Арсаманде, искусство или наука любви. Гибель нам, гляньте,
нету соблазна для женщины, а самом деле женщине вся земля. Ах, далеко до неба губы близкие во мгле. Бог извини, ты не был женщиной на земле. Бог не суди, ты не был женщиной на земле. А на улице уже тем временем пошел снег. Так что правильно мы сделали, что сюда перешли. Итак, кто еще хочет? Как только стихи иссякнут, цветайские, так сразу Пойдем на улицу. Свои начнем читать. Так что давайте. Их у нас много. Марина Цветаева. Пригвождена. Читает Андрей Варин. Пригвождена к позорному столбу славянской совести старинной, змеей в сердце и с клеймом на лбу. Я утверждаю, что невинна. Я утверждаю, что во мне покой, причастницы перед причастием, что не моя вина, что я с рукой по площадям стою за счастье. Пересмотрите все мое добро, скажите, или я ослепла, где золото мое, где серебро, в моей ладони горстка пепла. И это все, что лестью и мольбой я выпросил счастливый. И это все, что я возьму с тобой, край целования дичины. И спинами полыхание двух бурь. Муза, муза, да как смеешь ты, только узел фаты веющий, только шелест страниц, шелестом, а страницы и смыв ввысь. И пока мест щита кипами, и пока мест сердца хрипами, закипание до кипени двух спененных крепись крыл. Так, над вашей игрой крупную, между трупами и куклами, не общупана, не куплена, полыхает и пляша. Пачкой густо горят шута и фата, а убирайте мусор совковой лопатой. Вам памятником будет на площади грядущей не бюсты и не бурунки, а жизни вкус и сущность. Их много или мало в той череде сурово сметенных страшных дней? Зачем ушла? О чем не рассказала? И как прошла в глухой проем дверей? Елабуга ни в чем не виновата. Был быт угрюм и нестерпимо прост. А ведь поэту непременно надо рукою трепетной дотронуться до звезд. Никто не брал серебряные ложки, жизнь обесценилась, как ломаный пятак. Смогли бы вы хотя бы понарошку жить без гроша, в чужой избе, вот так? Куда ни кинь, клин клином вышибают, изги не видно милого лица, споют молитвы, так ли закопают один конец у одного конца. Тех сороков, что в звонкий стих включила, не услыхать в серебряной заре. Зачем сюда издалека спешила?
чья жизнь мелькнула тенью во дворе, осмеяно, отжито и отпето Отечество в железных кандалах, уютным, обжитым казалось где-то, а ныне стынет, как укор в глазах. Рябин прощальный, пламенные грозди, уходит лето, так и жизнь прошла. Вы все равно ко мне придете в гости, стихи прочтете, где б я ни была.